И все напитки. И сейчас я вам сейчас скажу, глянь. Ну, мои маленькие шутки у нас сложились, давайте, ну, я ну, посмотрю. Ну, я извиняюсь, конечно, робот, ты мне нормальный сервер, а не можешь подобрать. Ну, короче, сегодня я же рассказываю. Я сегодня захожу, короче, просто поиграть в Мартер. Ну, и в том же Марта -то треба убывать. Ну, вы это знаете хорошо, в принципе. Она в пошевчал одна прям, что меня, пожалуйста, не убивать, потому что я в банке. Ну, конечно же, кем оказався вся ну, конечно же я. И кого я пошел ну, конечно же ее, ну, это понятно, так же и все истории начинаются. Ну короче, вона такая мне пишет. Я спою свою латышку, бекапец. Ну я, короче, скажу, ну я засунула пашку капешку. И, короче, она просто зря я потратила 40 рублей. В... 40 в... Она просто вышла с просто вышла с серва. И все. И все. Просто. Ну, разуми, ну возьми, такие люди вообще. И скажу, еще одну не стоит. Ну, еще одну не стоит. И еще одну историю с такой же девочкой. Я не знаю, ну, я вон куда-то, короче. Короче, я захожу просто погулять, короче. Пришла там погулять, короче. Гуляю, спу, гуляю. В том же самом марте. То есть она до меня до узнает меня. Ну, так, конечно, я рада, что она меня узнает. Потому что я же все-таки популярна. Ну, я думаю, она может поесть, а не так. Ну, и, короче, она такая «Подходка, давай, Да вы... ну Да вы, ты... Мне... Я тебе еще тогда если не забаню, потому что мне тебе зажалко стало, А я то, что блять тебе не забанил, а давай рыбак. Это, это, я, не, я не что это такое. я кажу, не буду тебя ничего давать. Ну, списываю лапешку-капешку, и мы сейчас все разберемся, я своего парня позовусь. А она такая, вы типа, что парни есть. Мой капец какой-то тип. Ну, я реально в шоке была. конечно, я позвала не парня, а друга своего. Ну, конечно, же друга. И он реально согласился, что поддавайтесь, что на мой парень. Реально, это было круто. Ну, и что, снова случилось? Да, она снова вышла просто. Просто вышла. Просто снова вышла с горы. Але не все так було просто. Вона не вийшла з гри. Так, да, да, ні. Тоді поверну. Ну, коротше, вона бере і просто приходить свій лапешок. Ну, звісно, я лапешка піднімаю. Шо? Я... Ну, я звісно, що вийшла лапешка. Ну, звісно, я лапешка піднімаю. Шо? Я... Ну, нормально. А вона вже щось там до балакала. Ту і починає, коротше, з нею сваритися. Ну, я звісно, що Благодаря, че чуть чухте. Bak. Gel. Peki o da böyle o da Ну, а всем до побачка и всем пока-пока!